Сегодня, конечно, дождик идет, но он хороший дождь. Мы купили яхту, и у нас новая история начинается. Я позже вам покажу ее. Вот, так что вот видите, я в офисе Марины стою, и вот у нас там, где вот много-много яхт, наша яхта стоит. Всем привет! Буду показывать, как мы с ней, что будем делать. Хай!